Всем привет, мои дорогие друзья. Это вторая часть 7 серии. Как мы в походе. Вот мы уже раскрыли наши мороженки. И будем дальше их есть. Конечно же, потом мы откроем вот такую вот кислицу, когда доедим. Ладно. Давайте есть мороженка. Ладно, ребята, поскольку мы еще будем долго есть это мороженое, потому что сейчас пока что еще жарко. Точнее, не жарко, а тепло. Пока что тепло, мы будем наслаждаться мороженым, да, Миш? Угу. И вот поэтому мы будем есть его долго. Так что давайте запакуем кислицу нашу. Так. Здесь есть 2 пакетика. Здесь есть 2 пакетика. Сейчас я вам... Так, ребята, мы уже запаковали пакетики. Они у нас были вот такие вот с вишней. И с персиком. Или чем-то. Да, персик. Мы это все смешали вот в этой коробочке. Они были там отдельно вишни в одном пакетике, а персики в другом. Но были именно вот в этой общей коробке. Вот теперь у нас там находятся вот эти вот конфетки смешанные. Что получится смешанный вкус. Так. Хочу попробовать сейчас. Какой он на вкус окажется. Вкусно? Сейчас. Кислая. Ну, вкусная. Угу. Да, Миш. Взял себе? Угу. Ну что, кислая? Это оно не острое, оно кислое. Это он просто дурачится. Ладно, ребята. Я советую вам купить вот такую вот кислицу. Ой, такую вот кислицу. Очень вкусная. И есть еще маленькие кислицы, но они там по одной конфетке. И то они не квадратные, а круглые. У нас в магазине они продаются по 3 рубля. Не знаю, когда мы привозили, не знаю, за сколько их там покупали. Ладно, ребята. Будем на этом завершать нашу серию. Всем пока. Пока. Мисс, скажи всем пока. Пока. И подписывайтесь на канал Вадик Молодец. Всем пока.